временами появляются жалобы, что наш двигатель, машина после долгой стоянки на холодную, когда заведешь, чихает, стреляет, не хочет ехать. Я уже рассказывал, как можно избавиться от этого. Поставить тумблерок, выключать датчик распредвала. А теперь хочу наглядно показать, как это сделать в течение 30, час, в зависимости у кого какие руки и инструмент какой. Как это сделать, чтобы было автоматически, чтобы не думать, когда включать выключатель, когда выключать и так далее. Вот приобретайте на Алиэкспресс вот такой вот регулятор температуры. Он стоит порядка 200-300 рублей. В зависимости, там поискать можно дешевле, дороже. Вот. И на 12 вольт берете. Они есть на 220. У меня вот это на 220. Очень хороший регулятор. Можно ставить и в теплицу, и в гараж, и так далее. Так вот, берете его и еще 4 проводочка. Подходите к машине. В зависимости, где вам удобно, его устанавливаете. Вот сзади на нем есть плюс и минус. Плюс подключаете к проводу генератора. Сейчас я его покажу вам. Вот он. Один выходит на генераторе, буква D стоит. Выходит из генератора проводочек. На нем, когда машина не заведенная, минус, а когда заведете, плюс. Так вот, этот проводок подсоединяете на плюс терморегулятора, минус, соответственно, на массу. Вот. Теперь два контакта реле. Вот они нарисованы, S1 и S2. Берете датчик, фишку датчика распредвала. Разрываете плюсовой провод. Это ножка 1 на этой фишке. И подводите эти два провода на терморегулятор. Сам датчик терморегулятора, вот он такой вот он. Закрепляете, например, на шланге печки. Вот. Можно на шланге, который идет в расширительный бачок. Или на шланге, который в расширительный бачок идет. В общем, там, где гуляет наша охлаждающая жидкость. На самом терморегуляторе выставляете температуру, порядка 30-40 градусов. Вот. 30-40 градусов поставили, проводочки все хорошо уложили, все, завели машину. Как это работает? Завели машину, появился плюс на генераторе. Ваш терморегулятор сработало его реле, разомкнуло провод плюсовой датчика регулировки распредвалов. Вы через 1-2 минуты после того, как завели машину, спокойно поехали. Ваш двигатель не чихает, не стреляет, не тупит.
Появилась температурка в двигателе, двигатель нагрелся, датчик терморегулятора показал ту температуру, которую вы выставили на нем. Он отключился, вот, и соединил ваш провод датчика регулировки распредвала. Все, машина, как обычно, поехала, все нормально. Вот просто легко и быстро это можно сделать в течение, я говорю, получаса, ну, час, это, чтобы хорошо провода это уложить. Дешево, хорошо, автоматически. Перестанете дергаться сами, машину дергать. Вот такая вот доработочка, и все. Мне это не надо, так как у меня стоит и подогрев поддона. Вот датчик, вернее терморегулятор стоит, в нем воткнута вилочка для подогрева поддона. Я выставляю температуру, которую мне в поддоне нужно, и у меня двигатель всегда, вернее масло всегда теплое. И сразу же начинает работать регулятор распредвалов, потому что масло жидкое, он хорошо начинает сразу работать, и ничего не дергается, и ничего не стреляет. Попробуйте, сделайте работки на 15 минут. Не понравится, убрали, заизолировали провод на датчике распредвала, отсоединили провода от датчика регулировки температуры, и будет опять все назад вы вернете. Зато сколько нерв сберегете. Газовать машину не надо после того, как завели. Двигатель сохраните. Пробуйте.